Связав и вторую ногу, вяжем хвост. Берем нить основного цвета, делаем кольцо, одну воздушную петлю и провязываем 6 столбиков без накида внутрь этого кольца. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Затягиваем кольцо. Вяжем второй ряд. Провязываем 2 столбика, далее делаем прибавку в каждую третью петлю. 1 столбик. Затем в следующую петлю провязываем столбик. 2. Третью петлю делаем прибавку, провязываем 2 столбика. 1, 2. Затем повторим еще раз. 2 столбика. 1, 2. Третью петлю вяжем прибавку. 1, 2. Вот мы довязали второй ряд. У нас получилось 8 петель по кругу. Вяжем третий ряд. Провязываем по одному столбику в каждую петлю. В этом ряду уже прибавок не делаем. Итак, нам нужно будет провязать 20 рядов с 3 по 22 ряд. Провязав 20 рядов по одному столбику в каждую петлю, обрезаем нить и закрываем петлю. Хвост готов. Далее будем вязать ушки. Вот такое ушко нам нужно будет связать. Делаем цепочку из 4 воздушных петель. 1, 2, 3, 4. Далее замыкаем ее в кольцо, в первый столбик. Делаем петлю подъема и второй ряд будем делать прибавки. Провязываем в каждую петлю по 2 столбика. 1, 2. В конце второго ряда у нас должно получиться 8 петель. Затем в следующую петлю. Один, два. Далее в третью петлю провязываем 2 столбика. И в последнюю четвертую петлю вяжем 2 столбика. Один, два. Вот мы довязали второй ряд. Вяжем третий ряд. Провязываем 3 столбика, далее будем делать прибавку. Один, два, три. Четвертую петлю вяжем прибавку, провязываем 2 столбика в одну петлю. Один, два. Далее повторим еще раз. 3 столбика и прибавка. Один, 2, 3. Четвертую петлю вяжем прибавку 2 столбика. 1, 2. Вот мы довязали третий ряд. В конце третьего ряда у нас получилось 10 петель. Вяжем четвертый ряд. Провязываем 4 столбика, далее делаем прибавку. 1, 2, 3. 4. Далее делаем прибавку 2 столбика в одну петлю. 1, 2. Затем повторим еще раз. 1, 2, 3, 4. В пятую петлю вяжем прибавку 2 столбика. Вот мы довязали четвертый ряд. В конце четвертого ряда у нас получилось 12 петель. Вяжем пятый ряд. Провязываем 5 столбиков, далее делаем прибавку. 1, 2, 3, 4, 5. Далее вяжем прибавку 2 столбика в одну петлю. 1,
2. Затем повторим еще раз. 5 столбиков. 1, 2, 3, 4, 5. Далее вяжем прибавку. 2 столбика в одну петлю. 1, 2. Вот мы довязали 5-й ряд. В конце 5-го ряда у нас получилось 14 петель. Наше ушко готово. Обрезаем нить и закрываем петлю. Затем, повторяя с первого ряда, свяжем еще одно такое ушко. У меня уже они готовы. Дальше вяжем мордочку. Делаем кольцо. Вяжем мордочку белой нитью. Одну петлю подъема и провязываем 7 столбиков без накида внутрь кольца. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Затягиваем. Вяжем второй ряд. Во втором ряду будем прибавлять. Провязываем каждую петлю по 2 столбика без накида. В первую петлю вяжем 2 столбика. 1, 2. Затем во вторую провязываем 2 столбика. 1, 2. Далее вяжем в третью петлю 2 столбика. 1, 2. И так вяжем до конца ряда. В каждую петлю провязываем по 2 столбика. В конце второго ряда у нас получится 14 петель по кругу. Довязав ряд до конца, вяжем третий ряд. Провязываем по одному столбику в каждую петлю предыдущего ряда. В ряду у нас 14 петель. Итак, нам нужно будет провязать 8 рядов по одному столбику в каждую петлю. С 3 по 10 ряд. Провязав 8 рядов по одному столбику без накида в каждую петлю, вяжем следующий 11 ряд. Провязываем 3 столбика вместе. Первый столбик, второй и третий столбик. Провязываем эти все 3 столбика вместе. Далее вяжем 4 столбика вместе. 1, 2, 3. И захватываем последний 4-й столбик и провязываем 4 столбика вместе. Далее опять провяжем 4 столбика вместе. Один, два, три, четыре. И провязываем их вместе. И у нас осталось 3 столбика. Тоже провязываем их вместе. Один, два и последний 3-й столбик. 3. Провязываем их вместе. Вот мы связали мордочку котика. Затем обрезаем нить, оставляем сантиметров 20, чтобы можно было пришить, и закрываем петлю. Ну вот, когда все части готовы, будем сшивать нашего кота. Берем голову и туловище и пришиваем между собой. Пришиваем голову к туловищу. Пришив голову к туловищу, пришиваем ушки с двух сторон. Вот таким образом. И мордочку.
Пришив ушки и мордочку, пришиваем ручки, ножки и хвост. Пришив все части, вышиваем мордочку. Глаза вышиваем черной нитью. Вот таким образом вышиваем глаза. Один глаз готов, и второй делаем. Вот глазки готовы, теперь вышиваем бровки. Одна и вторая. Дальше фиксируем нить и обрезаем ее. Далее красной нитью вышиваем носик и рот. И теперь пару раз по горизонтали. Еще раз. Расправляем носик, и носик готов. Теперь вышиваем ротик. Посередине носика. Вот и ротик готов. Фиксируем нить и обрезаем. Вот и готов наш японский кот.